весь світ святкує 68 ю річницю із Дня перемоги над німецько фашистскими загарбниками. Святкували і в місті Жовті води. Як це було – дивіться далі. Традиційно все почалося з урочистої ходи від площі імені Леніна до меморіалу загиблим воїнам. У голові колони йшли міський голова, генеральний директор Схід ГЗК та народний депутат. Далі за ними через живий коридор, який складався з учнів шкіл, студентів вищих навчальних закладів та містян, йшли учасники бойових дій, діти війни. За ними слідували родичі ветеранів, депутати міської ради та звичайні пересічні жовтовоці. Чомусь цього року прапори перемоги були в самому кінці колони. Навіть портрети тих людей, які ще декілька років тому очолювали колону, і яких, на жаль, зараз немає, і з нами серед яких і засовін Микола Андрійович опинилися позаду. Захід біля меморіалу пам'яті розпочався із покладання вінків та квітів, після чого усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих та померлих героїв війни. дзвонить удалі століть, вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни. Вічний вогонь палає, тужать перізки над ним. Вічний вогонь вимагає, миру і щастя живим. Thank you. Усіх жовтоводців, присутніх біля меморіалу, поздоровили зі святом міський голова та запрошені гості. Дорогі ветерани, уважаємо жовтоводці, прийміть найснє поздравлення з великим праздником. 9 мая, з великою победою. До сих пор не написані ті слова. не написаны те песни, не сняты те фильмы, которые бы отразили действительно то, что происходило в то время. Все ветераны, а я не боюсь этих слов, это былинные герои, они стоят в одном ряду с защитниками Отечества, былинными героями Руси. Мы Скорбим и помним Реву Николая Андреевича, Сокольского Николая Андреевича, Павленко Николая Дмитриевича, Кузьменко Валентина Владимира Ксенофонтовича, Гусакова Михаила Иосифовича, Засовина Константина Константиновича, Ищенко Григория Клементьевича, Ярового Анатолия Александровича, Селецкого Владимира Андреевича. Эти люди Совершили великий подвиг. Огромная, черная, злая сила, в 1941 году пришла на нашу землю. Ее надо было остановить, ее надо было загнать туда, откуда она вышла, и добить ее там. Мы горды тем, что рядом с нами находится Штанков Иван Петрович. Корин Николай Степанович, Пахунков Михаил Иванович, Харченко Андрей Лукич, Тархин Николай Васильевич, Грицай Дмитрий Климович, Котенко Григорий Климович, Баблов Алексей Иванович, Соколова Надежда Петровна, Синявский Анатолий Григорьевич. С праздником вас, дорогие ветераны, дорогие желтоводцы и, пожалуйста, дорогие ветераны, живите долго и в здравии. С праздником всех! сегодняшнего митинга городская ветеранская организация выносит благодарность органам местного самоуправления городскому голове Кузьменко Анатолию Владимировичу за оценку нашего труда. Я даю вам обещание, что и в дальнейшем городской совет ветеранов, первичные ветеранские организации будут Помощь нашим ветеранам войны и труда по их социальной защите, проводить большую работу по военно-патриотическому воспитанию. И разрешите мне от имени Городского совета ветеранов, от депутатского корпуса областного совета, городского совета, сердечно поздравить вас с 68-й годовщиной Великой Победы. Я желаю вам только крепкого здоровья, только счастья и благополучия, чтобы вы были окружены вниманием, заботой, близких вам и дорогих людей. И пусть всегда будет мирное небо над вашими головами. Спасибо. С праздником! Уважаемые жители Желтых Вод, дорогие наши ветераны, я от всей души хочу поздравить вас с праздником, светлым праздником, с праздником Победы. Особые слова благодарности нашим ветеранам, всем тем, кто ценой своей жизни и здоровья приближал этот день, всем, кто трудился в тылу, кто воевал в партизанских отрядах, детям войны, на плечи которых выпало тяжелое бремя, и войны, и послевоенные годы. Спасибо вам за мир, спасибо вам за життя, которую ви дали планеті, за нашу життя, наших дітей і наших внуків. Ми ніколи не забудемо вашого подвір. Дай Бог вам крепкого здоров'я і довгих лет життя. А всім, хто не дожив до этих днів, вічна пам'ять і вічна слава з праздником з днем победи під пісню перемоги, як символ свободи у небо злетіли повітряні кульки. По закінченню заходу біля меморіалу ветерани розповіли нам свої спогади про ті роки. 24 мая мені сподіваються 18 років. А війна почалася 22 юня. А 18 августа мене вже призвали в діючу «Красну армію». 18 лет. Що я закінчила? Я москвичка, місто Дмитр, Подмосков'я. Закончила, было тяжелое время, летом закончил курс лаборантов по бетону. По бетону. Глав гидрострой в городе Дмитрий, Дмитрий у нас строил такие курсы. И я их закончила день и ночь, и практика, и все. И 18 августа уже призвали глав гидрострой на э, оборону Москвы. Строить, я же, под Москву, строить оборону Москвы. Меня туда послали в халатике приехала в Москву, там нас задели и поехали в первый город, называется Трубчевск. Значит, я работала там на этом, на этих московках. У меня есть медаль, вот медаль, где первая, за... Первое, это за оборону Москвы. У меня было 45 человек трудно которые не могли на фронте быть, и мы строили и ров и огневые точки. Все. Война закончилась в 1945 году. Значит, город Штетин, а по там Щетину, нон он Штетин, 60 километров от Берлина. Я работала, была уже в штабе 2 Белорусского фронта у работала в оперативном отделе штаба 2 Белорусского фронта, совершенно секретно. Я вела отчетную карту наших войск и противника. Все, где что, какие бывают бои, все это мне с передовой передавали, что, допустим, 375-я дивизия заняла такую-то высоту. А кто-то отступил и так дальше Эта карта посылалась ежемесячно в Москву Отчетная, прямо туда, в главный штаб в Сталину в Нашим, Туда мне 20 благодарностей было И вот так вот закончила наша война 7 нам в 11-го обвили, что уже немец капитулировал Война закончилась, а приехали в Москву 9 только празднуем Все, приехала в Москву Там я ни разу не болела, не плакала а как приехал в Москву, знаешь, в Димилизов, 31 августа, приезжаю в Москву, сапожки свои поставила, почистить, да, мальчики кавказского национальности. А здесь музыка, идут я, детский сад, наверное, наш дорогу мальчик вышел, перегородил, прошли. И музыка, и я стояла, ревела, мне мальчик говорит, давайте вторую ногу, а я не могу, я реву отревелась, наверное, за всю войну. Вот так и закончилась. Дорогие желтоводцы, приветствую и поздравляю вас с величайшим праздником на земле. День победы советского народа в Великой Отечественной войне. Наше старшее поколение, участники боевых действий, инвалиды, помнят те те горькие дни, было отступление, было наступление, но все-таки наш лозунг, мы верили, что победа будет за нами. И мы победили. Недаром, когда война началась, песня прозвучала, вставай, страна огромная, вставай на смертный бой, с фашистской силой темную с проклятой ордой. И весь советский народ стал на защиту рода. И, и тогда же были в июне 1941 высказаны пророческие слова. Наше дело правое, враг будет забит, разбит, победа будет за нами. И вот мы сейчас празднуем, отмечаем этот замечательный праздник. Хочу пожелать всем желтоводцам, и ветеранам, и молодежи. Прежде всего, доброго здоровья, благополучия всяческого, что есть на земле. Жить долго-долго-долго во имя, чтобы увидеть, что же будет дальше.